Можемо Малиновце. Эх. Вот так вот сербы отмечают. В католическом храме проводилась вечерня с Рождеством православным. Это город Шварцбах. Швайбах. Ох, никак не запомню, чуть сюда добрался. Там покупают свечки, напиток наливают, раки, кажется, наливают. Ветки дубовые. Такая рождественская традиция. Богу хвала. Что там? Очищение, что ли? Ну вот, дети разобрали, теперь взрослые, как голуби, налетели. Ну, надо же мне взять хлеба. Все берут, и я должен взять. Хвала Богу. Христос се роди. Христос се роди. Vi da idete okolo tamo. Dajte dakor ovdje da podelim na. Ajde ovdje na izlaz će biti nakora da napravimo prolaz. Бодняк. Так. От раки я еще не охмелел. Отличное угощение а-ля пахлава. Сколько попробуем?
Будем набирать еще понемножку пробовать. Нет. Сразу нормально. Богу хвала. О, теплое вино. Вино теплое.